Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Телец. Второй прогноз. Август. Что спешит в вашу жизнь или что спешит на ваш порог? Но я должна сказать, что энергии августа, как минимум первой половины, таковы, что нас призывают никуда вообще не спешить и не настаивают на какой-то спешке. Скорее, ежедневное восстановление. Это будет важно. И научиться замечать те, может быть, какие-то ваши победы или позитивные моменты, пусть в жизни повседневной, то, что мы называем где-то рутинной. Это будет для вас важно. Не ставить планку выше, чем мы можем сейчас осуществить. Или преодолевать какие-то препятствия, горы. Оставьте горы на месте. И помните, что наличие ограничений – это не означает скорость. Вот если вы чувствуете на данный период времени, что-то вот вы не можете преодолеть, или вот прямо сейчас что-то не решается. Так вот, тут не все на скорости решается, а скорее всего эти ограничения означают способность преодолевать их, когда наступает подходящий момент. И не упустить вот этот момент. И когда мы больше отдыхаем, мы сами себя в угол какой-то не загоняем. Мы учимся видеть, когда наступает вот это время, когда мы себе говорим: вот теперь пора. И одновременно это еще искусство расслабляться в хорошем смысле. Помогает справиться со стрессом, с тревогами или с эмоциональным выгоранием, мои дорогие. Жизнь все равно смотрит только вперед, она не смотрит назад. И перемены – это, знаете, не как преодоление какого-то барьера, препятствия, а, скорее всего, способ или один из способов добиться лучшего. Вот давайте мы с вами узнаем. И я так могу предположить, в сентябре, а то и под конец августа у нас тут еще будут метаморфозы. И ускорения тоже будут, не волнуйтесь. Но, может быть, выработать в себе, знаете, как новый ритм жизни. Потому что вы люди, которые много работают. И даже если вы сами часто, я такое могу предположить, себе поставили уже задачу: буду отдыхать, и обязательно кто-нибудь найдется, кто пожелает приобщить к тельца к полезному труду или к чему-нибудь еще. Ну ладно. Первым в нашем прогнозе будет первой, точнее, сфера жизни, отношения, как бы личная жизнь, любовь. И мы достанем 3 карты. Первая это у нас будет для тех, кто в паре. Каковы же энергии, мои дорогие тельцы? Для тех, кто в паре. Для тех, кто один или одна, будет ли новое знакомство? И третья карта для тех, кто в сложных отношениях. Ваши достижения, дела, работа, бизнес, у кого-то документы, контракты, договоры, какие-то важные бумаги, может быть, у кого что. Энергия финансов. И далее, чего вы не видите. В чем вы поставили, мои дорогие тельцы, точку, а оказалось многоточие. С чем это связано? И следующая карта, ну, как карта совет. Что вам сейчас нужно услышать, принять во внимание? Не очень правильно я как-то распределила. Ну да ладно, идем вперед. Итак, для тех, кто в паре. Держите глаза открытыми, правда. Тут мы можем себе такого надумать. Вот, наверное, я не случайно сказала восстановить силы. Уставшие люди делают ошибки. И, кстати, это карта бессонницы. И если инсомния присутствует, знаете, не смотреть, может быть, передачи какие-то сложные или новостной ряд, который самый разный, и потом начать полночи додумывать, что же это было. Или точно то же самое, как трейлеры, может быть, какие-то, даже анонсы, да, или какие-то блокбастеры, мои дорогие, а посвятить, допустим, время перед сном доброй прогулке, подышать свежим воздухом, переключить свое внимание. Или, я бы сказала, для вас будет очень хороша, знаете, вот как музыка альфа-ритм или бюранная музыка, бюранный ритм. Ну, иногда это релакс. То есть вот восстановление сил вот для вас, наверное, особо актуально. Потому что уставшие, повторяюсь, люди делают ошибки. И от того, что мы себя
где-то загнали. Мы вовремя не отдохнули, не произвели в нашем сознании некоторую перезагрузку. Нам тут может что-то такое казаться. А если мы еще добавим к этому что-то, ненужную глубокую философию на мелком месте, ну вот мы где-то там и подзастрянем. Карта не говорит о реальности, это карта искаженного восприятия, о том, что настало время проститься с тревогами, разочарованиями и просто-напросто открыть глаза. Но я больше тут вижу, ну, как здоровый образ жизни, все то, что я говорила. Ладно, тут, знаете, как у каждого ведь тут свое. Понятно, что в паре жизнь не бывает всегда безоблачной. Обязательно какая-нибудь будет или путаница, или какая-то тема, которая, ну, может быть, она и произошла давно, а нас все равно она держит словно в заперти. И поэтому я хочу достать еще одну карту. Если это карта искаженной реальности, а что в реальной жизни в вашей паре? Идеальное время вообще для отдыха, путешествий, мои дорогие. Вообще у вас сильная позиция. И понятно, что ее нужно укреплять. Королева жезлов – это та, которая, кстати, умеет хранить молчание. Хотя внутри все рвется. Внутри вот этот огонь, жезлы, да. Здесь королева огня, она так и называется. Так вот внутри прямо там все сжигает. С чем-то телец не согласен. И тем не менее, карта говорит, во-первых, твое от тебя не уйдет. Во-вторых, тому, чему суждено, оно все равно будет. Поэтому тут себе уделить внимание, восстановить силы. Ведь по этой карте королева жезлов, она прошла очень сложный путь, опыт проб и ошибок. И теперь она уже видит, умеет видеть беспристрастно. Она умеет. Это позиция сильного человека, который умеет правильно этот опыт применять. И одновременно королева жезлов удачлива в работе с информацией раз, и второе распределение финансов. Это своего рода бизнес-вумен, мои дорогие девочки. Но у вас еще и ресурсный период, особенно для тельцов. Тем более Уран вошел в Близнецы, в первый дом, а в вашем доме гороскопа он во втором, который как раз за финансы и отвечает. И предыдущие 7 лет вот этой перестройки теперь что-то подобное может касаться финансов. И Уран все дробит. Может быть и правда, есть какая-то многозадачность, и вы пока не знаете, елки-палки, как мне к этому подступиться. Дайте себе отдых. Тогда вы ведь не можете от чего-то оттолкнуться сейчас, понимаете? Тут невозможно что-то видеть наверняка. И явно существуют какие-то темы, моменты, которые пока они еще не развились до какой-то своей нужной точки. И с учетом энергии августа я такое могу вполне допустить. Но тем не менее, у вас все под контролем. Для вас сейчас очень важно восстановить силы. Не вступать в какую-то полемику или, ну вот, не делать чего-то чересчур, мои дорогие. Все же больше на самосохранение. Интуицию слушайте, она вам тут будет давать правильные подсказки. Но еще одновременно, это, знаете, как интеллект все-таки. И поэтому способность предвидеть, кстати, или что-то просчитать, она к нам как раз и приходит, когда наш мозг ближе к альфа-ритму работает. Тогда мы меньше совершаем ошибок. И поэтому, правда, какой-то релакс вам, ну, категорически необходим. И это касается вообще-то личной жизни. Мы ведь достали на личную жизнь в паре. Но, тем не менее, есть какая-то у вас многозадачность. И она, скорее всего, касается не только жизни личной или семейной, но еще и ваша работа, может быть, откуда к вам приходят деньги и в каком объеме. Поэтому отдыхайте, так и хочется сказать. Еще раз. Для тех, кто один или одна. Карта «Мечтатель». Может ли быть знакомство? Новое, конечно. По этой карте это само по себе начало. Но эта карта еще имеет такое значение – хаос перед началом творения. Поэтому знакомства новые возможны. И я должна сказать, что Юпитер сейчас в третьем доме гороскопа, а это как раз за контакты. В течение года до следующего или по следующий июнь где-то в вашу жизнь будет приходить много новых людей. Расширять вы будете тем самым контакты разные,
Может быть, и некоторым людям суждено уйти из вашей жизни. Может быть, это и будет где-то связано даже с трудом или с какими-то курсами обучения, или когда вы себе поставите вообще какие-то новые задачи, все-таки старший аркан. Здесь через наш новый интерес, ведь мы называем эту карту шут, а в этой колоде мечтатель, мои дорогие. Поэтому мечты – это реальность. Но пока еще хаос перед началом творения. Поэтому куда-то не торопитесь. Новые люди приходят. Но позвольте людям сначала проявиться по максимуму. Вы люди сильные, вы люди надежные. Не демонстрируйте сразу все свои как бы лучшие качества, а позвольте человеку раскрыть эти качества, а вы за это время поймете, кто чего стоит. Но новое знакомство может состояться. Для тех, кто в сложных отношениях. Ну, если мы говорим ссора или как, ну, не нашли общего языка, может быть, в паре. Такое тоже бывает по шестерке земли. Тут сам ангел вам дает какие-то возможности. Эта карта, знаете, как с одной стороны финансового успеха, с другой стороны возможности договориться. Хотя я допускаю, что кого-то из вас, может быть, если были прения по части, ну, отсутствия взаимопонимания, то вас вместе может удерживать какая-то надежная дружба или совместный проект. Но так или иначе, восстановить отношения возможность есть. Потому что 6 пентаклей, да, мы говорим, и это как соль земли, это как вы, мои дорогие тельцы. Если мы на одну чашу весов кладем 3, на вторую чашу весов тоже 3. И значит, баланс вам держать не так уж и сложно будет. А если и откликается партнер или, допустим, пытается, правда, были какие-то недопонимания, но тогда карта нам говорит, и ты, телец, тоже откликайся. Очень и добрая, и перспективная одновременно карта. Хорошо, давайте узнаем про ваши достижения. А у кого-то может быть знакомство через работу. Ну, может быть, и те контакты, когда мы поехали решать какой-то вопрос, потому что нужно получить документ, например. И вы можете случайно познакомиться. Вы можете познакомиться в дороге, кстати, да, если мы говорим ваши достижения, потому что у нас выпадает рыцарь кубков. И вот на знакомство, как ни странно, эта карта о них говорит. И она тоже, кстати, нас призывает, как и карта мечтатель, нулевой аркан, не торопиться с места в карьер, не пытаться сразу фундаментировать отношения, а больше присматриваться, а еще больше насладиться моментом. Тут не совсем вообще про достижение. И среди вас, мои дорогие тельцы, очень много тех, которые занимаются творчеством. Вот на творчество здесь вообще что-то волшебное может быть. Но карта также говорит, не драматизируй. Пожалуй, подводит итог всему тому, что я говорила в предыдущий момент. И пусть это на отношения. Значит, каким-то образом дела рабочие, да, или ваши достижения, они влияют, как и в паре, как вот на вашу жизнь, как и на тех, кто один или одна находится в поиске, может быть, да, или в принципе готов, желает познакомиться. Ну, точно так же это и для тех, кто в сложных в отношениях или, ну, что-то вы там не поняли в какой-то момент друг друга и по разным причинам. Добрые энергии, мои дорогие тельцы, вам дают возможность осуществить что-то. Потому что вы люди целеустремленные, конечно, но, может быть, иногда излишняя прагматичность или какой-то материализм, это вам мешает. Здесь вам предлагают больше эмоций, больше отдыха, более каких-то приятностей, романтики впустить в вашу жизнь. А по части достижений у вас тут как-то все идет своим чередом, хочется сказать. Поэтому позвольте себе действительно отдых. Будьте добрее к самим себе. Энергия финансов. Ну, какая-то задержка по деньгам, такое я допускаю. А вообще, хотелось бы сказать, добрые дела наспех не делаются. Может быть, какие-то и документы быстро не подписываются. Или деньги, как система взаиморасчета, может быть, сразу не срабатывает. Но все равно, то, что было посажено, да, вот как это дерево денежное, человек ведь, посмотрите, долго ухаживал за этим. Теперь он ждет, когда созреют плоды. И карта нам говорит – плоды упадут ровно в свой срок. Поэтому что-то, если вы вот как ваше заработанное, оно к вам придет, не переживайте.
Но терпение, вот вообще сама по себе карта нас призывает к терпению, но не говорит о том, что получаем какой-то финансовый куш. Но опять же, вот это изображение ангела говорит всему свое время. Поэтому, мои дорогие, знаете, у вас тут, конечно, с одной стороны, нужно быть внимательным к финансам. Может быть, какие-то глобальные траты по этой карте, по крайней мере, в начале месяца и не стоит осуществлять, чтобы себя не обесточить к концу месяца. Потому что тут какие-то такие в плане задержек ситуации я могу предположить. Или еще какая-то там история, да, которая с финансами. Деньги как будто приходят, ну вот не в том ритме или в не тех временных сроках, как вы это предполагаете. Поэтому не торопитесь тратить. А вот вдохновиться самое время. Хорошо, чего вы не видите, мои дорогие? Ваша карта, да у вас все хорошо. И можно сказать, что карта тоже приглашает насладиться эмоциями, или отдыхом, или каким-то релаксом. Пусть это романтика. Может быть, для кого-то из вас это даже недалекое путешествие, общение с другими людьми. Ну и не тогда, когда мы прямо обязательно должны выстроить какую-то долгую перспективу отношений. Нет, насладиться моментом, потому что у вас и так все под контролем, чего не видите. Я могу сказать, тут можно это с учетом короля Пентаклей вообще ваша карта, но кто знает, это может быть и какие-то взаимоотношения. К примеру, у вас две карты, которые говорят о таком, ну, нестандартном начале отношений. Кстати, для тех, кто, допустим, не в паре, а тот, кто хочет познакомиться и решая какие-то другие вопросы, или познакомиться совсем не в том месте, где вы это предполагали, или вы можете встретить человека, который ну, не совсем похож на тех, которые входят в ваш круг. Или это может быть какая-то персона, которая очень осторожная, кстати, персона, как и вы, тоже все карты не раскрывает, но тем не менее это карта надежности. Поэтому рано выводы делать, по крайней мере, пока в августе. И обе карты, которые у нас, как и мечтатель, так и рыцарь кубков, могут свидетельствовать о том, что если ты не будешь торопить какую-то историю, то как раз она может означать и вполне длительные, серьезные, надежные отношения, или, может быть, даже по работе, по бизнесу какое-то длительное партнерство или взаимный, пусть даже интерес. Все-таки король Пентаклей– это консерватор. Хотя больше эта карта именно в этой колоде. Нам человек показан, он как хлеб держит в руке. Он готов делиться, понимаете, это те люди, которые готовы взять ответственность. Вот в вашей судьбе тоже может быть такой человек, который, возможно, вам помогает или готов взять за вас ответственность, ну, в той или иной мере. Или, по крайней мере, какие-то партнерские отношения, они точно могут быть. А поначалу это выглядит никак или непонятно. Или эта карта еще будет говорить, что ты словно перед вот таким, как, знаете, виражом своеобразным по части ваших заработков, и пусть если у тебя сейчас что-то становится на паузу, или не все пришло вот в плане финансов даже, да, как ты это рассчитывал, но ты набираешь постепенно темп, телец, поэтому за эту область не переживай. Перекладывайте на себя. Здесь у каждого немножко по-своему. Давайте узнаем. Что же там, в чем вы поставили точку? Вы знаете, вы тут что-то будете опять же. Еще одна карта. Туз Пентаклей. Туз Земли это называется. Во-первых, это карта изобилия процветания, мои дорогие. Удовольствия, возможностей и ресурсов. Нам показан не случайно мальчик. Какой-то самый начальный путь. Может быть, это вы знаете, как вынуждены реструктурировать свой бизнес или что-то переиграть, переделать. Вот и ждете, к примеру, результатов. Может быть, вы строите карьеру, поменяли должность или меняете работу. Вот на смену работы, кто хочет найти, он ее обязательно найдет. Тогда ищите в какой-то, ну, немножко другой сфере, нежели от привычной. Тут все равно есть момент перехода или возможность, если да, то это уже что-то не то, что нам хорошо знакомо. Вам придется что-то анализировать. А еще бы я сказала вам,
Карты предлагают учиться. Все-таки у нас мальчик с книжкой под мышкой. Поэтому чем больше каких-то знаний, тем больше для вас и возможностей. Но это туз. С одной стороны, это может быть и какая-то информация, может быть от конкретного человека. Но тут я вижу взаимодействие, когда есть обоюдный все-таки интерес. Здесь уже нам не про чувства. Здесь нам больше вот как раз мир материальный, но это те возможности, которые вы можете развить до очень такого большого и существенного результата. Я только что об этом сказала по королю Пентаклей. Вы можете этого вот как раз результата и не видеть. А если какой-то проект, который поначалу, да, если мы говорим, может быть, когда-то вы рассматривали или когда-то вы хотели, допустим, пойти чему-то учиться, ну, может быть, даже банально, да, потому что учеба все-таки присутствует. У кого-то освоить вождение, например, да, сдать на права, у кого-то изучить язык, освоить, может быть, какой-то, как технологию цифровую, да, чему-то обучиться. По тузу Земли нам это пригождается, вам пригодится, мои дорогие тельцы, потому что в последующем это тоже приносит деньги. Знание – сила, но тут надо сказать не деньги ради денег, а еще и ваш интерес. И главное, вот что-то вас по нарастающей ведет к изобилию, процветанию. Это, безусловно, ваши возможности, ваше и решение, и какая-то решимость. Что же, как карта совет вам нужно услышать? Праздник после победы. Ну, у вас все получается. И хочется мне только лишь повторить одно. Да, где-то нам говорят, деньги будут, деньги придут, даже если задерживаются. У кого-то вопросы, мои дорогие, могут всплыть, как тема номер один, которые связаны с жильем, недвижимостью. 4 жезла – это буквально иногда символизирует 4 стены. Но это и перспективы, это опять же праздник. Поэтому уделите внимание самим себе. Не гоните себя, позвольте себя насладиться жизнью. Вы трудолюбивые люди. В очередной раз повторяю, но настало время быть добрее к самим себе, быть милосердней, не подгонять себя. И даже если вы, может быть, кому-то скажете, что нет, вот я сейчас не буду заниматься какими-то делами, я должен или должна отдохнуть. И это тоже будет правильно. Но праздник и ваша уверенность, ваши возможности, никуда ничего не девается. Нам уже карты сказали, тебя ожидает прогресс и, возможно, перед большим объемом работы. Может быть, когда и работа, и одновременно у вас предстоит еще и какое-то обучение. Может быть, у кого-то еще и решать все остальные вопросы, которые касаются недвижимости. Может быть, и переезд, хотя ни одна карта не говорит, но, к примеру, о переезде может так отдаленно свидетельствовать нулевой аркан. Все же это как и вдохновение, так и путешествие где-то. Кто-то из вас и может познакомиться в путешествии в каком-то, даже недалеком, или наоборот, куда-то дальше. Мы все разные. И тут идея какая-то у вас может прийти на ум, которую тоже надо додумать, уделить внимание. Ну, знаете, наверное, вот вдохновение и творчество, перезагрузки способствуют для того, чтобы вы увидели не просто праздник, а я бы еще сказала, это для вас открывает новые горизонты и новые возможности. Перекладывайте на себя, мои дорогие тельцы. Я благодарю, что вы смотрите мои видео. Подписывайтесь на мой канал. Оставайтесь со мной. И будьте счастливы, будьте любимы всегда.